новый свет проливает свет вешнюю порой веселой. Жил в одном селе на родной земле человек, влюбленный в школу. Пронесем с собой через все года вечные слова эти. Посвящаю жизнь детству навсегда, сердце отдаю детям. Носочки натянуты. Между ног не выглядываем, носочки натягиваем. Обратно возвращайся, ножки бери ручками. Вот, Аня, делай. Мальчики, делаем, мальчики, делаем. Голову поднимаем. Девочки, смотрите, все отлично. Мостик. Стойку на лопатках. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Поменяем. Тянемся, тянемся. Алина, правой рукой за левую ногу. Вот так. Мальчики, я снимаю. Поменяли ножку, поменяли ручку. В другую сторону. Левой ручкой за правую ножку. Тянемся, тянемся, тянемся. А теперь растягиваемся, растягиваемся. Молодцы, я иду снимаю. Вова, молодец, давай, давай, Кирилл. Тянем ножки, тянем спинку. Носочки на себя натянули. Мальчики. Печья, оба принцы. Снова совещаемся. Приготовились. Дракон победил принцессу. 6-9. Снова совещаемся. Приготовились. 1, 2. Руки за спиной. 5. 3. 1. Руки цепили сзади. 30. Три, 5, 13, 6, 23, 20, 33, 32. О, в руку должны подпрыгнуть. 13, 7. Анжелика, в другую сторону. Куда ногами ты дрей? Лёня, ты не прыгаешь. Я хочу, чтобы ты командой были, а то все вместе, синхронно, красиво. Что, прям делать не можешь? Ну садись, если не можешь.
Вадим, ты команда, а ты закрываешь палку. А ты, Кора,